Короче, пока мокро, пока сыро. Все равно еще раз все убирать придется. Покайфуем от арбуза, скажи, да, Тихон? Мама такой торт со свечами сделала нам, скажи. Вкусно, Тихон. Арбузы бомба просто. Ракета-бомба, петарда. Стомай, Андрюшечка, мой пушистик. Зора мой. Истичумбочка мой. Жорик. Ой, Андрюшечка мамин. Мамин Андрюшечка. Опачки. Кибальчир зайчиш идет. Так, говорит. В чем дело тут? О, пальцы мои. Вкусно, шнобелечек. Там сородичи твои Славику чуть люляков не наваляли. Зайка. У вас все нормально? Все нормально у вас, зай? Зайчиш, все хорошо у вас, да? Не надо кусаться, сладенький. Печенек не дам сегодня, нет. Не дам печенек. Ой. Жор, потрогал арбуз и пошел. Стича, чего там делал? Вкусненько. Беспредельсики. Сто. Ой, иди ко мне, иди, будем обниматься. Ты сегодня красивую девушку обнимал, я с тобой не разговариваю. Зая. Мне нет ничего. Солнце мое. Пашка же, дай покурить хотя бы, а? А там есть что-то в кармане, да? Ой, господи. Ням-ням-ням. Да. Да мы всем расскажем, что ты матюкаешься. Она в цветах сидит и все цветы тебе ковыряет. Я рада. Тихо. Тихо, у тебя моська такая злая, когда ты жуешь. Зайка, ты что, за Марусей ухаживаешь? Или Маруся за тобой? Ух. Зайчиш, что, нравится дерзкий, да? Скажи, я дерзкий, мне подружка дерзкая нужна. Ты мне подходишь. Женюсь, скажи. А ты, скажи, мне не подходишь. У тебя усы, скажи, дюжи большие. Арбузяшка. Степа. Вкусно, да, Степ? Так, я ж к собакам хотела сходить.